Не суетись, не надо, не суетись. Спокойно, он сам придет. Спокойно, Денис, спокойно, спокойно. Вторым номером на контратаку. Не бросайся, не надо, не надо. Он сам придет. Хорошо. Собраны ручки. Денис, спокойно, собраны ручки, собраны. После его правой руки. Передней рукой, Денис. Хорошо. Все, все, не задерживайся, не надо. Собрано. Передняя. Собрано. Собрано, собрано. Спокойно, спокойно, Денис, спокойно. Передней рукой. Ручки на месте. На месте, на месте, на месте. Спокойно смотришь за ним, смотришь. Не суетись. Хорошо. Не сместился. Собрано. Собрано, Дэн, собрано. Все, все, не суетись, не надо, оно не нужно. Хорошо. Старик не ждет, развей в него. Раз, два, три. Раз, два, три шага. Хорошо, еще. Собрано. Ручки. Собрано. Ручки на месте, Денис. Хорошо. Собрано. Собрано. Концовка, раз, два, три. Еще. Крути. Крути. Четко. Киса. Передний. Стоп! Не суетись. Смотри. В красном углу ринга Беляев Али представляет Кит Даймон. Боксом занимается 6 месяцев. В ринге провел 1 бой, в одном одержал победы. В синем углу ринга Храпов Денис представляет Караплинский дом творчества, город Рязань. Боксом занимается 3 месяца. В ринге провел 3 боя, в 2 одержал победы. Тренируется под руководством Лобанова. В левую сторону, Денис, в левую. В левую сторону. На контратаку. Спокойно, спокойно, собрано. Все хорошо, Денис, все хорошо. Передней рукой с уклоном вправо. Собрано. Хорошо. Еще крути. Еще крути. Не застаиваться. Не застаиваться. Молодец, Исаак. Денис, спокойно, спокойно. Крути, крути, не руби с ним, не надо. Оп. Хорошо, хорошо. Выходи с ударами. Собрано. Не надо, не бросайся. Не бросайся. Денис, крути, собрано. Собрано. Подними ручки. Стоп! Толкаешь. Вот. Передний, начинай, Денис. Давай. Левый бокой, правый левой. Собрано, Денис, собрано. Ручки на месте. Стоп! Дай. Доктор. Можно? Бокс! Крути левой рукой. Левой рукой крути. Четко в него. Не драться. Не драться. Все, спокойно, Денис, спокойно. Не надо бросаться. Не бросайся, не надо. Не бросайся. Четко заворачивай. Молодец, не стоять. Хорошо. Еще крути. Хорошо, ручки на месте. На месте ручки.
Сама у тебя, сама я. Собрано! Собрано, да! Стоп! К выходу в ринг готовится пятая пара боксеров. Красный угол Сергубаев, синий угол Рахманкулов. Фото-видео боев вы можете увидеть в течение недели на нашем сайте в разделе «Новости». И также на следующей неделе будет открытый ринг 27 января. Пройдет он в зале на Тушинской. Собран, Все, внимательно, внимательно, не суетись, все хорошо, все хорошо, все хорошо, не сближайся, вот, так и работаешь, молодец, хорошо, не надо, этого не надо, четко левой рукой, и не заставиться, собрано, хорошо, молодец, все, не надо, раз-два в сторону, с степом заканчивай, не стой в углу. Хорошо, молодец, все, вот так и работаешь. Не застаиваться, Денис, не застаиваться. Все отлично, так и работает. Так и работает. Собрано. Крути в левую сторону, в левую, оттолкни. Хорошо, молодец, попал еще. Хорошо, Иса, молодец, сместился. Хорошо, Денис, на зубах. Не застаиваться. Ручки. Денис, не застаиваться, приставными шагами уходишь. Хорошо. Стоп! Сань! Бокс! Давай, концовка. Четко. В него. Концовка, Али. Хорошо. Собраны руки. Давай, еще. Собрано, Денис. Хорошо, молодец. Внимательно, он придет. Уклон давай, Али. Чанцада, концовка. Еще. Собрано, Денис, собрано. Хорошо, Иса. Дистанция на стоп, Али. Стоп. Курва. Еще, молодец. Да? Вот, чемпион. Концовка. Четко. Здесь, Внимательно. Али. Молодец. Еще. Хорошо попал. Еще. Молодец. Еще один. Вот секунд, Али. Стоп. Хорошо, еще попал. Молодец. Хорошо.